Добрый день, мои дорогие друзья! Я рада приветствовать вас у себя в гостях на даче. Сегодня я вам хотела показать рецепт изготовления средства от кашля. Очень хорошее средство, помогает очень хорошо и делается легко, быстро и просто. Что нам для этого понадобится? Для этого рецепта нам понадобится один лимон, мед. Для этого нам понадобится водка. И для этого нам понадобится, как обычно, в чем мы будем, куда мы будем это все дело смешивать. Так, для этого что еще нам понадобится? Ну и такие причиндалы, как, например, рейка, но это все второстепенное. Берем, значит, мы лимон, разрезаем вот этот лимон. Выжимаем из него сок обычным способом. Легко, быстро. Так. Все вот это мы дело так протыкиваем. И сок лимона мы выжимаем. Средство очень хорошее вот это. Помогает хорошо. Лимон, он как типа идет витамин С, такой антисептик неплохой. Потом мед и водка. Вот эти три компонента, они между собой взаимодействуют. И получается очень хорошо. Так. Косточки выкидываем, они нам не нужны. И также делаем вторую часть. Один лимон. Даже не один лимон, а сок одного лимона. Сок. Если кто у нас делает вместе со мной от артрита, артроза и остеохондроза средства, смотрите, это если кто делает его, это средство, смотрите, чтобы получше вы его болтайте, чтобы вот там все было в жидкости, и чтобы оно, в общем, растворялось. Наверное, придется нам чуть-чуть подольше, не 2 недели, а, наверное, чуть-чуть подольше придется нам его еще выдержать, чтобы у нас до конца все растворилось. Так что имейте в виду, может быть, придется и подольше, чтобы у нас яйца все, которые мы делали, это относится к рецепту про артрит, артроз и остеохондроз, если кто делает. Так, берем бутылочку, берем нашу леечку, ставим. Так, что дальше? Дальше медок. 2 десертные ложки, не столовые, десертные. Ложки десертные. 2 ложечки десертные меда. Раз. Так. Раз ложечка. И 2 ложечка. Все. 2 десертные ложечки. И все это дело заливаем лимонным соком. Почему я сейчас, видите, специально сначала мед, чтобы лимонный сок, он типа там мед туда, чтобы прошурудил. Вот. Видите, да, как текет? Потому что лимонный сок сразу еще так, вернее, это мед потом еще так не засунешь. Так. Вот у нас получилось, смотрите, даже как разъединилась фракция. Мед отдельно, сок отдельно. Видите? Вот теперь столько же нам надо долить вот эту часть. Нам надо столько же долить водки. Вот столько же доливаем водки. Это значит, не доливая бутылочку. Так, сейчас. Так. И заодно можно и тут заодно ложку промыть. Так. Водки не хватило, ассистент. Нет, не хватило, дай. Ну и что, откроем другую еще бутылку. Тут не хватило, прям нормально не хватило.
Сейчас мы еще одну бутылку возьмем водки, чтобы уже конкретно был рецепт, так рецепт, а не так, как у меня ассистент говорит, нормально. Нет, если уж делаем рецепт, то уж делаем рецепт, а не делаем лишь бы как. Потому что нам надо с вами все как нельзя правильно сделать. И доливаем водку до нашего уровня. Все. Так. Теперь убираем. Все. Вороночку убираем. И крышечка, крышечка, крышечка. А вот она. Так. Вот, смотрите, как получилось. Сейчас. Видите, разъединилось. Все три состава разъединились. Вот. А теперь все это дело мы должны смешать. И смешать мы должны это очень тщательно, чтобы у нас все вот эти три ингредиента все сошлись вместе. Так. И вот это все мы сбалтываем. Вот. И вот этот вот раствор применяем. Сейчас. Так. Смотрите, видите уже как все почти сейчас пена пройдет. Все соединилось. Все три компонента. Меда у нас уже нет на низу. Все. Вот. И вот такое у нас средство получилось. Вот такое средство у нас получилось. В общем, это средство у нас состоит, еще раз повторю, из одного лимона, сока одного лимона, 2 десертных ложек меда и в той же пропорции, сколько было вместе меда с лимоном, столько же и добавляем водки. Столько же водки. Все перемешиваем и принимаем при кашле по 1 столовой ложке этого средства. Кстати, мне кажется, средство очень даже получилось-то и неплохое. По запаху очень даже ничего. Ложка в меде. Ну ладно, сейчас попробуем. Для профилактики. Очень даже приятная. Как ликер. Наподобие ликера. Кстати, очень вкусная. Вот. Можно также детям давать. Так что попробуйте, сделайте. Может быть, вам тоже это средство подойдет, как и нам. Так что учтите, неплохое средство от кашля. Всего требуется 3 ингредиента. Вот такое видео я вам хотела для вас снять. Показать, какие средства можно сделать доступные для каждого. В принципе, ничего сложного. Лучше, чем таблетки. Всегда таблетки, конечно, можно, да. Ну, а это тоже очень хорошо, всегда поможет в любой момент. Вот. Так что, если будет желание также сделать, пожалуйста. Я буду только рада, если вам все поможет. Хочу также передать привет всем тем, кто просил меня привет передать. Передаю привет всем своим подписчикам, кто желал. Для них привет. Привет вам, мои дорогие подписчики. Вот. На этом я с вами свой обзор заканчиваю. До новых встреч, мои дорогие друзья. Я рада была видеть вас у себя в гостях на даче. Всего доброго, до новых встреч на канале «Жизнь на даче». До новых встреч, пока-пока. Ставьте лайки и колокольчики. Пока.